Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале Мода с Владанной. В ателье появилась шубка на переделку. Вот я ее приближаю. Это натуральный мех, так называемый мех норки колотый лед и воротник чернобурка. Шуба провисела и не носится пару лет, так как хозяйка шубки ощущает себя в ней громоздко, утяжеляет воротник чернобурки. Во-первых, он поменял цвет, естественно, со временем чернобурка желтеет. И в целом она чувствует, что модель устарела. Манжеты присутствуют, которые ее тоже утяжеляют. И она попросила придумать что-то посвежее, поновее. От натурального меха мои клиенты не спешат отказываться. Много принесено в ателье шуб на переделку. А здесь вот нужно немножко видоизменить. И я решила вас познакомить с этим процессом. Поехали! Процесс пошел. Удалила чернобурку, отпорола манжеты. Сейчас я пытаюсь сделать английский воротник. Вот из плоско лежащего воротника нижнего у меня получается стоячий отложной воротник. Была приглашена клиентка на примерку. Длина рукава вот достаточная, и без манжет она ощутила реальное облегчение, потому что говорила, с этими манжетами было чувство, что она маленький мук в этой дорогой шубе, как шуба с чужого плеча. Женщина невысокого роста, и шуба ее приземляла. Ну и сейчас будем стараться поместиться нашими деталями. Необходимо из двух манжет, это достаточно большие пластины цельные, сделать верхний слой воротничка и подбортики отложные. Так что есть исходные данные и будем помещаться. Но уже сейчас модель смотрится легче, современнее. В общем-то, норка смотрится не заношенной, а вполне прилично и красиво. Так, сейчас я буду лекала макетного воротничка стоячего отложного раскладывать, размещать на моих манжетах. Это нижний воротник и манжеты. Нам необходимо поместиться верхним воротничком и лацканами. Как всегда, приходится помещаться, но вроде как нам это удается. Немножко здесь вот потесниться, но в принципе воротничок выкладывается верхний. Нижний воротник, он был плоско лежащий и такой достаточно неуютный. Сейчас мы его уменьшаем, меняем форму и делаем стоячий отложным. Помещается лекало, то есть в принципе я думала, что придется по шовчикам его схлопнуть, но в общем-то лекало наше помещается, и мы его без труда перекраиваем. На манжетах разместились лацканы, вот, и половинка воротничка. Причем как раз по направлению меха вот эта вся красивая часть рисунка, она попадает на наш воротник верхний. Ну и здесь также у нас будет вот беленький край, вот мех как раз выложится по форме лацкана отложного. Все, приступаю к раскрою.
верхний воротничок разложился. Теперь лацканы нужно так, чтобы рисунок переходил. Вот именно беленькая вот внутренняя часть и серенькая наружная. Но очень ярко контрастная. Вот черная вот эта вставочка, она не вписывается в колорит нашего воротничка. И здесь как раз в этой части проходит шов, и мы можем вот эту черную часть удалить. И тогда красиво, пышно будет оформлен край нашего воротника, нашего лацкана. Вырезаю участок и зашиваем. То же самое, симметрично, и на втором воротничке такое же мы проделываем. Друзья, перед вами готовый вариант. Переделка завершена.
воротник, шаль громоздкий заменили аккуратным стояче-отложным английским воротничком. Это нам удалось сделать из манжет, которые раньше утяжеляли изделия. Сейчас все максимально просто, классично, ничего лишнего. Шубе дали новую жизнь, новое дыхание, и клиентка, вдохновленная, мечтает, когда уже она эту шубку выгуляет. Результат перед вами. Подобрала мех по цвету, как могла, из существующих манжет. Но было непросто. Ну, вроде как бы все по рисунку совпало, заиграла. И аккуратно, красиво получилось. Главная идея моих переделок — сделать так, чтобы не было ощущения, что что-либо с этой шубой или с изделием происходило. Чтобы было ощущение, как будто так и было раньше. Я своей работой довольна, клиент также, поэтому результатом решила и с вами поделиться. Ну, а вы, мои дорогие, пишите свое мнение, свои отзывы в комментариях. Мне всегда это очень интересно, важно. И до скорых встреч на моем творческом канале.